На указательный пальчик у нас приходит меридиан толстой кишки. На большой пальчик у нас приходит меридиан легких. При кашле, с иммунитетом, когда проблемы, да, там при ковиде, вот, мы можем твистовать эти меридианы. То есть мы зажимаем остальные пальчики к ладони, эти пальчики у нас активны, и мы делаем твист, восьмерочку в одну и в другую сторону. Можно еще и потанцевать. Класс!